Всем привет! Ну, в первую очередь я вам хочу сказать огромное спасибо за просто невероятное количество поздравлений и подарков, которые я от вас получила. Я вам безумно признательна, низкий вам поклон, я, честно, я поражена. Спасибо, спасибо вам огромное. Мне очень, очень приятно. Давайте посмотрим с вами саммит НАТО, который на сейчас вот стартовал в Вашингтоне. Юбилейный 75-й саммит НАТО с 9 по 11 июля. Ну, давайте посмотрим, как он пройдет для Украины. Вот в контексте Украины для нас какие будут результаты от этого саммита НАТО? Какие будут результаты для Украины? Вот, Если бы было так, я бы сказала, что примут но здесь договорились принимать, потому что влюбленные как в партнерстве, там, выбор в партнерстве, определили в семью, по восьми пентаклям дальше работать. Вот про Россию здесь что-то будет, про изоляцию и про повешенного в скорости. Скорее всего, что тут будет еще ну, устрашения в сторону России. Здесь у нас вот двойка мечей, когда мы не видим своего пути И нам страшно У нас выходит солнце То есть мы должны будем ясно увидеть какой-то путь Но опять-таки это дорога, когда мы будем договариваться То есть ну вот, ну вот было бы так Нас бы приняли Но пока так Каким будет результат этого саммита НАТО Для Украины Потому что здесь видите Страшно, закрытые дороги Но появляется солнце свет в конце тоннеля Честно говоря, я ну, лично мое мнение, что организация сама, ну, в двое кубках переворачивается, переговоры. Но вообще и, так, вот, ну, вообще-то, и партнерство. Просто я когда думаю о НАТО, то мне это кажется какой-то вот такой организацией, которая на самом деле не уверена сама в себе. Давайте спросим, какой результат вообще будет для Украины? Вот, что Украина получит в результате этого саммита НАТО, который она сейчас проходит. будут какие-то, будут переформатированы э, у нас взаимодействия, потому что есть карта смерти, какие-то вопросы будут уже закрыты, переформатированы, изменены, и у нас появляется какая-то новая дорога по присоединению. Но есть еще шаги, пути. Усиление будет, будет усиление. Кстати, вот мир и туз Пентакли будут какие-то большие солидные материальные ресурсы которые нам будут выделяться. У нас, видите, дорога, путь, дорога, маг и э, правосудие. Это какое-то, как, знаете, как проект документа. Но он еще все равно по фокуснику. То есть вот документ вроде правосудия, справедливость она же. Может что-то быть подписано, какая-то бумага, какие-то как обязательства, договор. Но он такой немножко манипулятивный. Здесь у нас решения принимаются для нашего дома тайные. Какие? важное решение, что для нашего дома. Меняющий для Украины судьбу. Туз Пентакли, какой-то материальный ресурс. Прям вот колесо фортуны и карта самой Украины. То есть для нас прям очень важные какие-то материальные ресурсы будут. Ну ладно. Дадут что-то приятное. Хорошо, давайте так. Что вообще сейчас происходит в Кремле? Вот во власти российской. Вот после того, как они э, выготили по, по больницам, после того, как они уничтожили э, людей, вот что у них там вообще сейчас в Кремле во власти российской? Путин и же с ними упили вот эти семь пентаклей, ждут результатов, ждут. Э, вот они посеяли зерна, они ждут, как это взойдет, какие будут круги по воде после этого. Как у них там настроение на Москве во власти на сейчас? Надеется, звезда надеется на получение какой-то помощи за счет третьих стран. Четверка кубков, мир и король мечевой о чем Рассчитывают на то, что сейчас им кто-то порешает. Сейчас им кто-то порешает. Они думают, что они сейчас смогут перебить нам, скорее всего, что получение каких-то материальных ресурсов, что мир отвернется от нас, вот то, что касается скорее всего, что войны, да, и здесь вот король Пентакли, и верховная жрица, что через какого-то короля они пытаются педалировать решение вопросов по Украине. Ну, я так смотрю, что сейчас, в общем-то, очень так за рассчитывают, наверное, на Орбана рассчитывают. Какие настроения на сейчас в российском Кремле, во власти российской после того, как они вот выпили по больницам? Что они, что они вообще думают на сейчас о состоянии войны? Опять верховный зритель. Да что ж ты будешь делать? Вот под а, дьяволом некий король Пентакли. Слушайте, ну Пентакли король может и этот, и Орбан быть, и Ким Чен. Ой, Ким Чен Ын. Сипидзинь, вот этот может быть. Потому что здесь дьявол и король Пентакли. Что через кого-то продавить, то что вот переговоры вот короля Пентаклива или как земля, по земле переговоры продавить тайные через короля на деньгах, который сидит по дьяволу, через манипуляции. За счет тройки кубков друзей своих, дружбанов. Сила, слабость и луна. Сила, слабость. Сила слабеет, но эта луна скрывается. Также еще, знаете, они могут и не подозревать, например, что где-то что-то у них проседает знатно, их могут, например, дезинформировать, потому что все таки есть Луна. Либо они просто скрывают свою слабость за показной силы. А давайте, знаете, что? Ну, хорошо, ладно, сейчас еще попробую спросить так. А чего ожидает Россия от саммита НАТО для себя? Каких последствий Россия ожидает для себя, российская власть, от саммита НАТО? Каких последствий Россия ожидает для себя? Но они думают, что... Ну, что, король? Интересно, интересно. Повешенная тройка кубков. Умеренность. Они не думают, что что-то прям может колоссальное произойти. И то есть они рассчитывают на то, что будет вяло текучая резина, двойка мечей, смерть и паш пентакли что если будут какие-то вот перемены, то они будут ну, не очень значительные. Вот материальный ресурс, защита. А, знаете, может они рассчитывают, что кто-то из тех, на кого они, потому что вот это что-то, на кого они рассчитывают, что он сможет объединение само перевернуть, да, что он сможет не допустить принятия каких-то важных решений по материальным ресурсам. Но ресурсы в целом, потому что туз Пентакли это ресурсы. Это могут быть как денежные ресурсы, так и само оружие, вооружение, так и люди. Ну, их может показать вот для войны как то, что нам ну, необходимо. И они рассчитывают, что они смогут защититься от этого. Что они смогут э, разбить единство, что они смогут вычленить кого-то, в том числе и через вот этого своего переговора. Ну, давайте так. А каким будет э, результат для самой России от этого саммита НАТО? Для Украины важно переворачиваться Украина, что для Украины важно. Для России, каким будет результат от этого саммита? Ну, для власти. Во-первых, власть что-то тут куда-то, куда он мылится. Паш мечей, пять пентаклей. Смотрите, как вот этот носорог, вот этот упертый упырь по шести мечам, дорога в один конец. Паш мечей, вредительство и пятерка пентаклей. Я думаю, что где-то подзажмут ему все равно еще как-то на гайке. Какие-то потери материальные. Все время вот Россия то ли сразу за Россией, то ли за российской властью, то ли через одну, через две карты, но все время везде есть вот эта пятерка Пентаклей. И я знаю, что вы мне скажете, что у них все есть, у них все работает, импортозамещение, все дела, не знаю, мне показывают все время, что у России денег нет, что это какой-то мыльный пузырь. Другой вопрос, когда он начнет лопаться, а на вопрос, когда карты не отвечают. А здесь, скорее всего, что может быть какое-то для России крайне неожиданное решение. Крайне неожиданное решение смерти подобное. То есть, что вот что-то Будет радикальная, потому что здесь неожиданность от того, что рухнули планы, что иерофанты поменяли правила игры. Россия, 8 кубков, как-то уходить, отворачиваться, менять что-то, рыцарь Пентакли и отшельник. Отворачиваться от целей, которые долгосрочные цели по отшельникам. Отшельники временно оккупированной территории скорее всего, что создадутся, я не знаю как, но неким прецедентом, потому что вот здесь неожиданное решение может быть. Манипулировать будут жезловой королевой. То есть, скорее всего, что будут какие-то решения, когда Россия не сможет этого, этому ничего противопоставить. Потому что здесь для России во временно оккупированных территориях тут в скорости наступает дьявол. Какая-то невыносимая ситуация. То есть, ну, России должно быть она вот все равно будет какое-то такое решение, которое она не ожидает на сейчас, которое ей э, так в крышку гроба ей немножко постучат. Может, дрелью. Но должно быть, дол должно быть что-то вот такое для России приятное. Ну, приятное для нас, конечно, а для России, естественно, так, как она заслужила. Исключительно так, как она заслужила. И хочу еще посмотреть с вами. Вот Орбан заявил о том, что в ближайшие месяцы война станет еще жестче и будет еще больше жертв. Почему Орбан так сказал? Он опирается на информацию, которую мне предоставила Россия, или это его творчество? Почему Орбан сказал, что в ближайшее время он будет еще больше жертв? Ну, тут не, не надо, в общем-то, ничего искать, просто он не видит другого пути, кроме как победы России. То есть, вот он действительно, вот он верит просто в Россию, потому что, ну, вы же понимаете, что у него нет других вариантов. Он полностью, мы с вами смотрели, вот он, за императором. И смерть императора равно его смерть. Поэтому, ну, он держится за свое, у него вот денежка. У него денежка, он под дьяволом находится, просто вот в ограничениях под дьяволом. То есть, ни вправо, ни влево. Будет петь и говорить ровно то, что ему скажут. Вот он связан даже в том, какую воду он льет, если он, вернее, гуану льет из своего рта. Не видит ничего, кроме победы России. Король Пентакливый, ну и за денежку в том числе. Кстати, вот видите, вот он выпадает как Пентакливым королем. Глаголит, туз жезлов, идеи свои. То есть здесь ничего, ничего. Вот он, он действительно просто так думает, считает, и будучи на привязи у дьявола, он говорит то, что ему говорит Россия. Давайте так, действительно ли Россия пытается Будет пытаться нам устроить реально террор какой-то невероятный в ближайшие два месяца. Россия будет устраивать нам кровавый террор в ближайшие два месяца с мастерованными атаками. Луна, но ну это с одной стороны, заблуждение, а с другой стороны, тройка мечей, да, желание, мутное желание, коварное, причинять вред и приносить жертвы. Но девятка жезлов говорит о защите, о работе ПВО и о шести пентаклях, что в этом плане тоже будет оказана важная помощь вот для войны, которая будет менять ситуацию и более-менее ее должна будет выравнивать, уравновешивать. То есть Украина должна будет получить важный материальный ресурс. Кстати, по Верховной Жрице вряд ли об этом будут направо и налево болтать. Так, и здесь девятка кубков, двойка кубков, и повешены. С ними не хотят договариваться. Вот договоренности перевернуты. Из личного довольства договоренности, чтобы с ними договаривались, они перевернуты по повешенным. Не хотят с ними договариваться. Короли мечевые военные работают, собирают материальный ресурс для обстрелов. Ну а меня только радует одно, что не должно у них получиться то, что они планируют. Но это очевидно. Я хочу Спросить, а вот эта ответка, которая была этой ночью, это все или наши готовят какой-то более солидный ответ по России? Наши готовят солидные какие-то ответы по России, так чтобы они выли, так чтобы они умывались просто своими слезами. Готовят ли наши какой-то ответ? Ну, смотрите, з однієї сторони, спочатку в нас є з вами сімка кубків, але далі йде диявол і дев'ятка жезлів. З однієї сторони, я б сказала, що це ілюзія, що наші щось готують, але я уточнюю, в мене виходить двійка Пентаклів і трійка жезлів. Скоріше за все, щось робиться дуже таке хитре. Я б не виключала, що ми будемо казати, що це не ми. И тут я сейчас зараз еще тебя уточню. Не будет ли вместе нас страх и Сейчас после саммита. После, после саммита. Я так разумею, что после саммита. Бо тут, поки в нас сімка кубків, це або перебирання варіантів, або також все ж таки те, що готується, воно готується по ну, таке щось серйозне. І в нас ми почуємо з вами про це, бо є певні ну, ідеї, наскільки я розумію. Є верховне Жриця, воно одразу це закриває, є відлюдник, щось готується, мабуть, що або на окупованих територіях, або щось таке вагоме, серйозне, що готується, і не багато людей про це знає. Паж мечів і сімка Пентаклів заряджені дуже гарні люди, маленькі, дуже гарні люди, які можуть, коли їм в них все готово, і якщо буде надано наказ, вони будуть його виконувати. Є певна сила або стримування. Я думаю, що тут ще є стримування, оскільки у нас дев'ятка мечів і єрофан ще острах реакції від міжнародної спільноти, бо тут страх НАТО, Євросоюзу, США. Тобто ми ще повинні. Типу, тримати якісь рамки, щоб нас ще терористи не записали. Але тут саме на цю сімку кубків я уточнюю дійка Пентаклів і трійка жезлів, скоріш за все, що ми щось готуємо. І таке, можливо, і на їх території, і на тимчасово окупованих територіях. Трійка жезлів каже про те, що плани були, є і будуть. І тут трійка кубків, вісім пентаклів і десятка кубків. Я, наскільки розумію, ми спільно з кимось, або великим башту готуємо. Або великою кількістю людей працюємо над тим, щоб щось таке цікавеньке зробити. Чи відчуємо ми помсту по Росії? Чи відчуємо ми сповна помсту по Росії? Ні, ну Ми повинні їм відплатити дзвінкою монетою, бо є шістка Пентаклів сонце. Я так розумію, що буде очевидно, що це помста. Тільки помірність нам каже про те, що треба зачекати і ще певні плани є за картою місяць, тобто такі завуальовані, або незрозуміло, хто це зробив, а хто це зробив, а ми не знаємо, хто це зробив. Що таке буде знищено на Росії, що ми відчуємо, що ми помсти... помстилися? Що буде у Росії знищено? Щоб ми відчули, що ми повсти... помстилися. Жертви будуть, будуть жертви, буде трійка мечів, буде десятка жезлів, буде п'ятірка пентаклів, буде і е, знищення чогось, і вогонь, і палатами, і жертви будуть, і жертви будуть. Будуть жертви. І будуть сльози на Росії. Будуть сльози, і в тому числі за пожежом. І Я ще хотіла з вами подивитись: а як, е, оскільки там Сідзіньпінь пукнув е, в муку про те, що треба знизити е, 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 ескалацію конфлікту, типу. Як особисто Сі Цзіньпінь ставиться до того, що Росія знищує наших дітей, наші лікарні, наші пологові будинки. Як особисто Сі Цзіньпінь, поки він ще живий, як він особисто ставиться до того, що Росія знищує наших людей. Його особисто ставлення до цього. Це типу війна. королі мечів. І королева мечова. Ну, Він думає, що це рішення, які приймають військові, і вони вправі приймати рішення, які вони вважають за потрібне. Бо тут є справедливість, король мечовий і королева мочова. Ті, хто приймають рішення, саме генерали військові, їм, типу, видніше. Це війна. Ну, просто війна, П'ятірка тірка мечів. Ну, така війна. Така вона недолуга, з його точки зору, або щось йде не так, або відчуття, що воно програється, або п'ятірками, чи все карта програшу. Дійка кубків, дійка Пентаклів, і карта місяць, а можливо, це події якось на домовленості. Бо тут домовленості, переминання з ноги на ногу і карта місяць. Це те, що кулуарно, це те, що силою, або якимось такими діями гнилими. Ось щось таке. Тобто він можливо вважає, що це якось пришвидшить момент саме домовленості, певне, але він сумнівається в цьому. Хоча є певні добермани вірні собаки, які на це намагаються вплинути. А загалом ніякої емпатії тут нема. І тут, скоріш за все, ну він просто вважає, що військовим видніше і вони роблять те, що вважають за потрібне. Отака от скотиняка. Ну, що я можу сказати? Ну, і значить, що таке Росія. Давайте запитаємо, чи буде на Росії найближчим часом якийсь теракт з масовими жертвами, щоб відволікти увагу від України. Чи станеться на Росії найближчим часом якийсь теракт з масовими жертвами? Ну, все до того йде. Швидко внутрішні проблеми. Башта. Ну, башта. Модро. Башта, стрімка башта. І тут пажі, двійка пентаклів, Скоріше за, за все, що чогось двоє готується. Бо тут рухаються обмеженими кроками. Верховна жриця це таємно, щось планується. П'ятірка жезлів і вісімка жезлів. Ситуація з середини самої держави швидко може розгорітися якесь як полум'я. Може бути щось таке. Планують дивне. Двіка пентаклів і паш пентаклів. До речі, це дійсно молодше покоління, яке може постраждати. І тут башта і дурень. Це те, що відбудеться швидко, неочікувано і дуже боляче. Готують, готують, нікуди це не пішло. Верховна жриця одразу тайно. Все, дякую вам за увагу. Вся до України. Ми обов'язково, дуже скоро переможемо. Ми вже за отакий маньовий крок до перемоги. Головне бережіть один одного. І на все добре.